Привет-привет! Сегодня за 180 секунд, плюс-минус, я расскажу о том, какую версию предлагает современная наука на феномен полтергейста. Итак, полтергейст – это якобы спонтанное проявление необъяснимых шумов и движущихся предметов. Традиционно эти явления приписывались действию духов, но современная наука прозаична, ей нужны факты, а не призраки. Твердой статистики нет, большинство случаев не документируется, но среди тех, что изучены, подавляющее большинство находят естественное объяснение. Еще в 1911 году американский физик, изучая ряд случаев, заметил, что явления всегда сосредоточены вокруг конкретного человека. В большинстве случаев это подросток, его средний возраст 14 лет, и почти всегда он испытывает стресс или конфликтует с близкими. Психокинетические и спиритуалистические теории не подтверждены в контролируемых условиях. Психиатрия объясняет полтергейст галлюцинациями, но это тоже не то. Я предлагаю рассмотреть феномен с точки зрения психологии и нейропсихологии. Итак, смотрите. При хроническом стрессе наша внутренняя сигнализация миндалина работает в режиме гипербдительности. Она постоянно посылает сигналы, запуская каскад гормонов стресса – кортизол, адреналин, норадреналин. Тело приходит в состояние «бей или беги». Но если драться или убежать нельзя, эта энергия не находит выхода, мозг перегружается. Префронтальная кора, которая отвечает за самоконтроль и осознавание эмоций, буквально глохнет под этим давлением. Человек перестает понимать, что чувствует. На этом фоне начинаются системные сбои. Во-первых, гиперактивная миндалина заставляет слуховую кору интерпретировать случайные шумы как угрожающие и осмысленные, то есть слышать те самые стуки и голоса. При перегрузке мозг может расщеплять работу сетей. Человек действует на автопилоте, а сознание не записывает воспоминания. Он может что-то передвинуть и искренне не помнить этого. Называется это состояние диссоциация. Далее работает механизм проекции. Создавая иллюзию внешнего враждебного существа, мозг отказывается признавать, что источник происходящего вовне – его собственная, вышедшая из-под контроля психика. Интересно смотрит на проблему системная семейная терапия. Она задает вопрос не почему это происходит, зачем семье это нужно. Феномен может возникнуть в семьях, где есть хроническое напряжение, но запрещено выражать конфликт напрямую. Тогда симптом – это способ сохранить равновесие, выпустить напряжение, не разрушив систему. Проблемный подросток или чувствительный член семьи берет на себя роль выразителя подавленных чувств. Аномальные события объединяют семью перед внешней угрозой и отвлекают от внутренних противоречий. Семья как система соглашается на существование полтергейста, потому что он отвлекает от более страшной правды. Вся энергия направляется на борьбу с духом, и это сплачивает семью. Друзья, полтергейст – это не история о духах, это история о чувствах, которые слишком долго ждали выхода. Поистину, сон разума рождает чудовищ. Берегите себя.